Итак, народ, всем привет. Вы на канале Агент 002. И сегодня мы с вами будем играть в игру Метель. Вот, у нас так, выбираем, пожалуй, давайте выберем. Можно выбрать, конечно, ладно, начать игру. Вышла с вами новая глава Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Капец, я в шоке. Ой. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Мы, получается, играем за какого-то человека. Так, громкость музыки. О, ладно. Так. Угу. Мы, получается, играем за какого-то человека. За кого? Так, давайте мы... Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди. Попался! Думаешь, я не замечу, как ты начал игру заново? Что? Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он? Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Я в шоке. Попробуй за дверью. Дурацкий капкан все испортил, вы понимаете? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Попался! Я не понимаю. Это какая-то суета. Так, настройки. Я не понимаю вообще. А как мне... Тише, не бойся. Я пришел. Черт! Что за
Может быть, нужно вообще куда-то в другое место спрятаться, я не понимаю. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Фу, народ. Я здесь теперь, все. В принципе, можно было так взять под стол и блымс, и все. Так, сейф. Короче, скорее всего, народ, это азбука Морзе получается по звуку. Но нужно еще решить, в общем, как там все сделать правильно. Так, народ, подождите-ка. Так, 9, цифра 9. Хорошо. Так, одну цифру я видел в видео, там была цифра 4 одна, другая 9, скорее всего, возможно, там 4 цифры. Так, ага. Так, посмотрим, ну что ж дальше делать. Так, тут у нас закрыто на ключ, и, по-моему, ключ должен быть... Подожди, ключ... Так, ключ. Где ключ лежит? Интересно, интересно. В шкафу пусто. Что тут вообще есть? Может быть, можно... Ага, так, 2, 5, 8... Короче, нужно каким-то... Опа! Я этот... вырубил... заряд 10 вольт этого, как он называется, обогреватель. Давайте назад. Понятно. Короче, каким-то образом я выключил. Стоп. Вот сейчас не понял прикола, как его назад включить. Возможно, нужно сделать так. Опа. Ключ. Однако, хорошо. Только любопытно, как его назад включить. Подожди. Получается 1, 2, 3. Может быть, нет. Ну... Так. 10 вольт. Если 10 вольт, то нужно. Ага, так, вот. Так, ну, возможно, нужно... Вот так вот. Короче, может все вообще повыключать. Или наоборот включать.
Ладно, не обращайте на это внимания. И всё. Ну ладно. Так, значит, ключ у нас есть, получается, от этого. Адель. Ага. Хорошо. Так, по направлениям. Ты знаешь пароль от терминала? Ой, ё-моё, я походу включил одну ерунду. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь. А, черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Да уж. Попробуй за дверью. А тут так-то никуда. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Под стол. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Никого здесь нету давным-давно. Короче, ладно, так, значит, сейчас мы запомним. Ой, капкан, ой, капкан. Так. Ага, значит, получается у нас первая, вторая. Так, 1, 3, 4. 1, 3, 4. Хорошо. Куда? Так, значит, за что мы открываем вот этот ключ? Точнее, замок. Ага. Пусто. Так, ищем что-нибудь. Например. Угу. Нет воды. Ну, понятно. Так, подождите, я хочу зайти в настройки и громкость. Вот так. Ага. Ничего нету. Заперто на ключ. Ну, понятно теперь. У нас тут пусто. Пусто. Так. Микроволновка. Все-таки немного сделаю вот так. Короче, ноутбук этого, так сказать, Фрэнка. Мне вот любопытно, а где дальше? Что дальше искать? Если тут, в принципе, ничего нет. Я нашел только ключ. А что дальше делать? Это уже интересно. Так, ну посмотрим. Там заперто. Ага. Посмотрим. Тут у нас ничего нету. Ничего. Давайте проверим еще раз. Там у нас... Ага, понятно, грязная вода. Понятно. Угу, ладно. Тут больше и ничего и нету. А что искать дальше? Это уже хороший вопрос.
Так, ладно, тогда будем мыслить логически, конечно, хотя тут логически и не намыслишь. На всякий случай щеголку за это самое. Хорошо, так, ну посмотрим. Это вообще какой-то дом заброшенный, он потолок вообще. Так, хорошо, посмотрим. Во льду что-то есть, но свеча торчит, но как его... Как точнее лед расколоть? Так, ну тут в принципе, конечно, и нет ничего, но... Может, азбука Морзе? Откуда я знаю азбуку Морзе? Ну откуда? Если был бы хоть какой-то звук, пароль я не знаю. Так, тут в принципе ничего нету. Опа-на. Там есть какая-то ерунда, но до нее не дотянуться. Там, возможно, пригодится мне какая-то вещь, которая мне поможет. Подожди, ну я сейчас музыку так. Мне, возможно, вот есть какая-то паутина, которую, возможно, тряпкой можно снять, возможно. Нужно найти тряпку сначала. Обычно там тряпкой снимают паутину, а руками ее разрывать почему-то не получается. А почему, я не знаю. Так, сломанный рычаг. Угу. Ну, руками, голыми руками паутину рвать, ну, в принципе, логично, что никто не собирается. Ну да, паутина, никто ее рвать не будет. Она хоть, конечно, и тонкая, и мягкая, и это, но... В игре так сделано, что паутину рвать нельзя. Это нужно, получается, тряпкой, возможно, найти тряпку, протереть ее. Но я пока не знаю, что делать, как все искать. Хорошо. Хотя я, конечно, не знаю. Если тут закрыто, тут вообще молоко написано Простоквашино, короче. Ну, с одной стороны, молоко в холодильнике, ага, по срокам годности оно уже Простоквашино, оно уже прокисшее. Там если выпить, то это вообще... Есть готовый завтрак. Я не понимаю, что я сделал, ну ладно. Ладно. Тут пусто. Сверху тоже ничего. Может, можно вообще просмотреть... Дверь с электронным... Ну да, получается, электронный замок, он, получается, может создать шум. А нам это, естественно, не нужно. Так, тряпки нету, ничего нету. В смысле заперто на ключ? Ну, понятно теперь. Ключа у нас нету, ничего нету. А что делать дальше, как бы, ну, ничего страшного. Угу, так, это у нас... Ага. Тут вообще грязная вода. Стоп! Там есть вентиль. Но... Если хорошенько присмотреться, там есть вентиль. Но...
до него не дотянуться, потому что грязная вода. А, собственно говоря, да. Правильно, грязными руками в грязную воду логично, что идти никто не собирается. Так, хорошо. В принципе, есть вот вентиль, но сомневаюсь, что он что-то мне даст. Так. Угу, ладно. Тут тоже ничего не сделать. Тряпки вообще никакой нет. Раковина. Ну да, это понятно. Опа, осколок зеркала. Осколок зеркала. Ладно, допустим. Так, это мы сюда. А что если может быть? Ну тут ничего не поделаешь, это правда. Но в принципе у меня есть осколок этого зеркала. А зеркало это оно дает. А что оно дает? Оно дает шанс что-то разрезать или ковырнуть. Что вообще можно взаимодействовать с зеркалом? Точнее, с осколком от зеркала. Стоп. А может... В принципе, смотрите, если логически подумать, тут же как бы есть обогреватель, и внутри этой комнаты тут прям тепло, горячо будет. Если открыть холодильник, то тепло попадет внутрь холодильника, и тогда лед растает, и я, получается, растоплю этот самый свечку. Или же... Ну, я ничего не сделаю. Нужно подождать, чтобы лед растопился, и тогда, возможно, что-то получилось бы. Это просто вообще, я не знаю. Если тут ничего не сделать... Да тут ничего не надо. Паутиной, конечно, ничего не сделаешь. Тут нужна тряпка, скорее всего. По-любому тряпка. А где взять-то? Угу, посмотрим. Обычно... Кстати, вот обычно здесь, когда открываешь люк, это там сверху что-то падает, но тут ничего нету. Ладно, хорошо. Правда, не знаю, что это мне дало, то, что я сделал. Ладно, ерунда. Я ничего найти не смог. А что вообще здесь? Ну тут на ключ запер, да, ты тут ничего не сделаешь. Тут ничего нету. Я вообще порой не понимаю, что мне делать, если я ничего не могу с этим поделать. Ну вот что делать? А лед вообще не тает, прикиньте, что за ерунда. Во льду свечка торчит. Это и ничего с этим не сделаешь. Ну, может, можно, конечно, открыть холодильник, чтобы что? Чтобы был какой-то шанс. Опа. Так, стоп, что я тут вижу сверху? Тут у нас сверху какая-то ерунда, вот вижу. Но это, наверное, нужно
Не дотянуться, да, это нужно швабру. А швабру... Цифра, в принципе, 400. Так, хорошо приглядеться. Так, куда ты? Вот, цифра 4. Вот, цифра 4. Допустим, ладно. Только я вообще ничего не понял, что это мне дало, если я ничего не понял. Потому что у меня есть осколок зеркала. Осколок зеркала. А осколок нужен для того, чтобы что-то перерезать. А что перерезать? Это никто ничего не сказал мне. Даже тряпки нету, чтобы намочить, потом стереть пыль, взять швабру и все дела. Тут вообще ничего нет. Что мне вообще делать дальше? То есть, ну это вообще какая-то ерунда. Так. Очередная ерундистика. Ну что тут? Грязная вода, там вентиль. Это нужно... Не, я вообще не понимаю, что можно сделать с этим осколком зеркала. Тут же нет, ничего не сделать вообще. Не порвать, не разрезать, ну ничего. Ну, в принципе, допустим, у меня появился осколок от зеркала. А он там мне ничего не дал. Тут кирпич просто лежит. Ну и все, не знаю. Что можно придумать? Так, капкан, капкан. Ладно, народ. А что тут придумать-то можно? Если ничего. Да. А если... А, будильник есть. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Попался! Короче, народ, давайте на этом я буду заканчивать. В общем-то, это ранний доступ версии 0.9. Возможно, будет первая версия и что-то возможно добавится, я не знаю. Но лично я пока ничего не нахожу. Может быть, тут есть какие-то зацепки. Я еще пока ничего не знаю. Ну, если вам ролик понравился, на сегодня это все. Ставьте лайки и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой YouTube канал. Ну а на сегодня это все. Всем пока. Буду я думать дальше, что делать, как дальше выбираться. Поэтому до скорых встреч.